Ребята, это просто, короче, всем привет, друзья, с вами Айрес, ребят, сейчас а, я вам хочу кое-чем удивить, короче, ребят, смотрите. Сейчас, значит, заходим мы на свой аккаунт. А, у Радмира то же самое, наверное, и у Женька ну, то же не самое. Вот, ребят! Чё? Вот, пересади в игру. Да, у тебя крит, есть крит? А, попытка есть. взлома, использование сторонних программ для получения преимущества в игре. Если вы уверены, что... Короче, я пишу на хелп. Я в этот аккаунт, я в этот аккаунт Соков сдонатил, и его теперь просрать. Что-то <сёк> вообще не хочу, знаешь, как-то вообще не хочу. <сёк> Ладно, ребят, наверное, видосов больше на этих аккаунтах временно не будет. Но потом этот, ребят, мы напишем, короче, на хэлл. кстати, сейчас самой конфе Женя и Радмир. Короче, ребят, это полный капец. Всем пока, бан -бан дали. А мне не дали. Вот И возможно, ребят, да. кстати, то, что видосов больше на этих аккаунтах не будет. Возможно. Да? Это а просто это капец. капец. Это сколько я их донатил? Здесь как минимум на этом аккаунте было доначено. Как минимум, 1000, наверное, ну, 15, если, если не больше. Это просто. Бан реально, у вас бан реально. Да! Ладно, ребят, всем удачи и всем пока.